Я на этой планете совсем уж долго бродил. Нас не так уж и много, всего 7 миллиардов 600. Я один был из них. Ключевое слово – один. Привыкал, отвыкал, а порою и что-то еще. Никого не искал, и никто не искал меня. Но среди миллиардов я видел немало лиц. А сегодня я, видимо, спал и увидел тебя. Ты была не похожа на них, и не хватит страниц описать всю тебя. Я проснулся, боялся не ты, ошибался не раз, но рискнул ошибиться еще. На планете с твоим появлением стерлись все сны, обнулилось пространство, и от этого сердце мое перестало стучать. Но потом начало, но уже по-другому совсем. И теперь уже только тогда, когда ты научилась дышать. На своем этаже, там я встретил тебя и сказал: «Посмотри, это я». Ты была не одна, с миллиардами, что на хвосте. И ресницы твои я считал, а ты думала, что остановлено время. Подавая сигналы тебе, я вдруг понял, что ты целиком и навечно мое. Протянул к тебе руку, и ты сделала шаг в меня. Ты не знала всех правил, и поэтому было легко. Я не знал твое имя и назвал тебя просто «Моя». И планета на наши запросы нам выдала все. И скафандр на двоих, и слова, и тебе кислород. Все делилось на два, умножалось тоже на два. Но порой миллиарды тянули тебя в хоровод. Но ты помнила имя и была абсолютно моя. Нам молилась трава и дарила свою весну. Нас дожди охраняли и носили нас на руках. Я забыл имена, стерлись лица. Теперь одну я тебя изучал. Задыхался до пульса в висках. Все вокруг изменилось, даже мебель и старый шкаф. Все светилось, лилось, обнимало, казалось своим. Ты собой украшала предметы и каждый шаг. Подсознание кода меняло теперь нам двоим. Ты во мне засыпала и меня накрывала собой. Никогда еще раньше мне не было так тепло. У планеты большие планы на нас с тобой. Ну а мы будем вместе, в каждом месте, творить добро.